Артуру Кузину, студент математического факультета Донецкого национального университета. Всем добрый вечер. И я думаю, что здорово, что есть такие вечера для людей, чтобы люди могли делиться своим творчеством, посмотреть на других поэтов может сравнивать себя в чем-то. Ну, и я хочу сказать спасибо за то, что у меня тоже есть такая -то возможность прочесть. И нет? мой стих называется «Солнце». Ты на меня смотрела с высока, Как смотрит на планеты сверху солнце. В его лучах купается река, И облако летит. Издалека, а отражение небес плывет в колодце, как будто вдаль уходят прошлые века. И я обезоружен тишиной, о, как питательно душе твое молчание и в дни, когда грозит мне увиданье, ты знаешь, как приятен твой покой. Бывают в жизни сложные пути, и в теплый день врывается прохлада, я, словно отлучившийся от стада, их должен был с забвении пройти но сквозь разлуку ты шагала рядом. Мне помогало это в дебри не зайти. И я не знаю, будет ли всегда ко мне с небес являться вдохновенье, и станет ли ожившая вода по венам течь с бурлившим песнопением. Да и зачем? Заглянешь ли вперед? Никто не знает, где ослабнут руки, но я готов тебя взять на поруке, когда к тебе отчаяние придет, я встречу за тебя твою беду и стану безвозвратным упованием. Лицом к лицу, созившее расстояние, я победителем к тебе на трон зайду. Уж если ждешь и веришь, я приду. Спасибо.